умный арендодатель все равно наймет риэлтора но за счет за свой счет да то есть риэлтор будет получать комиссию за счет арендодателя просто он включит это в цену и все согласитесь намного приятнее когда вы приезжаете допустим и вам говорят ну хозяин комиссию платит мне сам намного лучше чем вы приходите покупаете квартиру за 30 тысяч долларов а еще надо полторы тысячи отлистать непонятно кому, непонятно за что. Намного приятнее заплатить 31 500 хозяину, правильно? Который полторушку там отлистает риэлтору. Или как они там уже договорятся. Но в любом случае, правильно мне кажется, все-таки включать цену. А люди в итоге все равно платить меньше не будут. Их риэлторы не обеднеют. Просто нужно изменить схему, сделать как в Европе. Ты нанимаешь ты платишь риэлтору, да, но все равно, конечно, покупатель за все платит. Это как комиссия за оплату картой. Но она все равно просто в цену включается. Вот и все. И вот как мы, допустим, мы продаем автобусные билеты, нам платит перевозчик. Если пассажир напрямую обращается к перевозчику, он получает такую же цену. Вот и все. Но перевозчик себе в цене уже понимает, что там да, у него есть 120 евро, из них он 20 евро закладывает на реализацию билета, на привлечение клиента. Либо он сам это тратит на рекламу, если он сам продает напрямую. Либо он эти 20 евро отдает специализированным агентствам, агентам и так далее. Просто это включает цену. Я думаю, и с риэлторами тоже так скоро произойдет. А автобусные билеты без предоплаты на сайте Рубикон.